Всем привет! Сейчас я немного звук. Всем привет! Да, это обновление в 99 ночей в лесу. Оно такое вот классное, хэллоуинское. Это просто капец. Мне очень нравится хэллоуинское событие. Week 1. Октябрь 18-го. Давайте посмотрим заставку. Я не ждал, поэтому интересно. Забыл поприветствовать. Всем привет, мои креветочки. Так, вот это нам открываются двери, соответственно. Happy Halloween. Нам дарят конфеты. Фея. Что? Фея, привет. Ой. Блин, капец. Конфетами закидали просто его. Я получил 3 конфеты, ребят, знаете как? Тут есть нычка, кто не знал. Там были конфеты, я их уже собрал. Хотел снять видео, но мне чуть не получилось. Я для видео это уже собрал. Там есть еще тут должно быть где-то, но я найти не могу. Где-то вот тут должно быть, но я найти не могу. Мы сегодня пойдем гулять. Вот, кстати, это Happy Halloween. Open the shop. Тут trick or treat. За эти конфеты можно покупать всякую фигню. Тут 2 конфеты валялось, я их уже собрал. Вот так вот. Но мы пойдем гулять, ребята. Вот так. Что у нас тут, кстати, какая-то шляпа, какие-то надписи. Интересно, что. Ну, мы пойдем гулять. Создаем. Мы пошли праздновать наш Хэллоуин. Так сказать, еще можно. Блин, почему звук такой громкий, что ли? Не должен быть такой. Ну ладно, погнали. Мне еще хочется прям подзаработать немного тыковки и паутина, вот такой интерьер классный. Мне нравится, если честно. Это классно, классно, классно. Ну, знаете, интерьера бы немножечко... В смысле, я не вижу. Интерьер бы немного могли бы добавить, ну, потому что не так классно, как еще могу сказать. Можно было бы и получше, но я не сужу строго, поэтому, что я какой-то ненормальный, что ли? Что буду так, блин, строго судить разработчиков 99 ночей в лесу. Я не строгий, могу сразу сказать, поэтому не сужу так. Мы себе... О, тыквы, а их можно кушать? Давайте попробуем. Да, их можно кушать. Офигеть, их так еще много. Вот это обновление очень классное, мне очень понравилось. Самое крутое, по-моему, обновление. Давайте мы зрубим дерево. Погнали. Кемпера. Что я делаю? Собрали. Погнали. Уже 3-й этот. Ну, давайте попробуем найти что-нибудь нормальное. Что ли. Смотрите, я вижу там сундук, но нам надо как-то незаметно пробраться, чтобы нас эти вовки не заметили. Как раз таки заметили. Прям я сказал, и вот сразу. Тут они меня не достанут. Или достанут. Думаю, что нет. Можно спокойно просто так делать. Сундучки. А вот это вот уже нехорошо, ребят, нехорошо. Мы их сейчас убьем. Я сам сейчас не умру. Фух, не умер. Так, мы открываем сундук, если плохо слышно, простите. Свечка. Хэллоуин кендл. Хэллоуинская свечка. А зачем мне свечка? Зачем она мне? Ладно. Пошлите. Зачем мне свечка, я не понимаю. Странно. Ну ладно. Ночь приближается, блин. Я еще как дурак с этой свечкой еще, блин, ношусь. О, этот.
Дуделка. Свечечка. Ну, возьмем. Ну, не знаю, зачем мне свечка. Ну, зачем она мне? Погнали, посмотрим. Зачем она мне? Давайте возле этого оставим. Возле огня. Что ли? Не знаю. Ну, я просто не понимаю, зачем она мне. Может, поджечь что-то надо. Может, это надо поджечь. Не знаю, я думаю, что что-то поджечь надо. Или поставить куда-то. Не знаю. Просто не знаю. Олень? Офигеть, а что с ним? Нифига, модник. Еще и тыква светится. О, куда ты бежишь? Я на тебя посмотреть хочу. Дракула какой-то, непонятно. Не знаю. Ой, я забыл, что у меня хороший топор. Погнали. А что у меня в этом? А, уголь. А я и забыл, что я его... Не, ну это, конечно, мне память как у рыбы неприятно. Угу. Класс. Просто вау. Ну, мне интересно, что это за свечка, не знаю. Может, она надо для чего-то. Ну, конечно, ну зачем? Она мне просто неспроста с сундука выпала. Прошу заметить. Где костер? Я куда-то вообще непонятно, куда бежу. И, ребят, у вас тоже такое было, что вы костер теряете? А у меня 100 раз такое. Ну, я хочу посмотреть, что эта свечка делает. Может, для чего-то она... Боже, вы смотрите на него. Ну, красавчик просто. Модник. Еще хочу сказать вам. Правда, это обновление. О, сразу ребенок. Опа, захватим. И нет, я хочу сундук открыть. Вы можете мне дать сундук открыть? Просто. Ребят, у меня что-то сегодня голова болит, не знаю. Давайте откроем сундучок. Что мне тут выпадет? Хороший мешок, нормально. Спасибо. О, что это за домики там? А я не знаю. Пошлите посмотрим. Го посмотрим. Домики какие-то, не знаю. Офигеть просто. Вы посмотрите, как все красиво выглядит. А вот, кстати, и фея. Давайте положим это уголь. Посмотрите, как все красиво. Это... Что я дал? Я что-то пожег? Можно мне что-то? Или я могу что-то... You need to come back at night. Вы можете открыть дверь. Типа, ну, вернуть сюда ночью, чтобы открыть дверь, что ли, я не понимаю. Боже. Ребята. Капец, мне сейчас холодно просто. Холод пробегает по телу. Говорит. Конечно, конечно. Можно мне что-то нормально? Ай, мне уже завыл. Блин, погнали. Чё, ну, погнали. Мы поджогли, что ли? Мне еще интересно, а вот почему рыбы плавают? Ферри. Сколько мне этих? 17, 20. Семена ягод. Семена перца чили. О, боже мой. Это что такое? Это просто... Ну. Candle. Надо свечку. Вот зачем свечки. Вот. О, ночь. Помните, нам говорила фея, что ночью надо что-то делать? Погнали к ней. Постучимся. Сейчас что будет, интересно? Фейри. Привет, фея. Сейчас будет ночь, и мы посмотрим, что будет. Вот, стучимся. Ой. Это... О!
Три карты. Смерть или сладость. Трик! Ура, конфетки дала! Офигеть просто. Ура. Она мне еще и радует. Бежи, надо бежать, надо бежать. Офигеть просто. Это капец. Бежим. Так, вкус идем. Офигеть. Вы посмотрите. Просто безусловно. Вау. Ну, обновление очень классное. Я уже поняла, как эти штуки надо зарабатывать. Не знаю, ребят, ну давайте заканчивать. Обновление очень классное. Мне очень сильно понравилось. Надеюсь, вам тоже. Спасибо всем за просмотр. Не забывайте ставить лайки и подписываться на мой канал. Надеюсь, вам нравится. Чтобы меня поддержать. И всем пока. И ждем. Ну, короче, всем пока, ребят. Хорошего вам вечера или уже дня, не знаю. Пока.